спрашивали меня, какие самые страшные заброшки, которые для меня кажутся самыми лютыми. В сегодняшнем видео в одну из них я как раз и направляюсь. Не переключайтесь, сегодня будет реально жуткая и страшная локация. Погнали! Говорят, что в этом доме жили две какие-то семьи. По легенде, они полностью отрицали христианскую веру. Бытует такая легенда также еще, что они состояли в некой какой-то секте, исповедующей сатанизм. Есть информация, что они называли себя темной семьей. В один прекрасный момент они просто-напросто уехали с этого дома. О них больше никто ничего не знает, они просто пропали. В этом доме больше никто не заселился, в нем заколотили окна. И единственные обитатели в нем стали бомжи и наркоманы, которые просто-напросто залезают туда летом, чтобы переночевать или же просто выпить спиртного. Кстати, ребят, не знаю, насколько это правда, есть тоже такая информация, что этот дом находится под порядковым номером 666. Кто не знает, это всем известное число дьявола, число зверя. В Библии, в Священном Писании упоминается 4 раза это число. По поверьям, мир якобы создавался в течение 6 дней и должен был просуществовать 6000 лет. Получается, что это 6 по 10, 6 по 100, 666. Друзья, сейчас я приеду в это самое место. Сегодня, я думаю, будет просто нереально жутко. Увидимся на месте. Ребят, сейчас подъезжаем вот как раз к городу. Ну как сказать, город, там население всего лишь навсего, наверное, 5-6. Сейчас какая задача? Значит, необходимо найти конкретно, потому что я первый раз в этом месте, а у меня есть координаты, в принципе, улица, но есть, конечно, вероятность заблудиться, потому что ни разу здесь не был. Буду надеяться, что... Ух, ё-моё, жесть, там, короче, сейчас это прям размазанная по дороге была то ли собака, то ли лиса. Ни одного человека не вижу. Время еще достаточно раннее, всего лишь 8:30, а не тут какие-то люди пошли. Знаете, всегда не очень любил такие вот места, где малолюдно, какие-то заброшенные деревни. Так, ребятушки, сейчас по координатам эта заброшка находится где-то здесь. Но, слушайте, как-то непонятно. Я подъехал прямо к городскому кладбищу. Так, секунду, сейчас, наверное, надо выйти посмотреть. Ребята, в общем, явно что-то не то. Это реально городское кладбище. И навигатор меня привел не в это самое место. Сейчас, видимо... Так, сейчас попробую объехать с другой стороны улицы. Что-то явно здесь не то. Полупустынные улицы города, ребят. Не... Только единственное, было несколько проезжих машин. Даже спросить-то не у кого. В некоторых домах, когда я приезжаю, видно, что горит свет. Но вы знаете, в большинстве просто-напросто нет. Там какие-то дома стоят, 5-этажные, что ли. Зайду туда. Так, в общем, ребят, смотрите, сейчас мой оператор остается здесь. Если вдруг туда будет кто-то подходить, или я дам какой-то сигнал, будет какая-то опасность, в общем, тогда, если что, позвонит. Реально, почему? Потому что туда мне лезть одному, чисто одному лезть, и чтобы об этом никто не знал, это на самом деле очень стрёмно, друзья.
3. Сейчас, знаете, так перевел зрение и показалось, как будто шелохнулась шторка. Ух, ё. Такой домик стоит, знаете, около прям какой-то заброшки. Видно, что он под чьим-то контролем. Такая дверь сбита, висит замок. Что, ребят, блядь, там какая-то бабушка идет сюда. Причем, знаете, странно то, что она ведет весьма таким быстрым шагом, практически чуть ли не как я, но чуть-чуть помедленней. Ух, ё, сука, охренеть. Она прям идет сзади меня. Короче, ребята, прям как-то весьма странно то, что довольно как-то она быстро исчезла. Я не сворачивал с этой дороги, то есть остановился вот там вот около вот той вот белой трансформаторной будки. Ну, в надежде, чтобы она побыстрее прошла, потому что там дальше тоже идут дома. Когда я только повернулся, короче, она где-то походу зашла. Но сюда, наверное, не сворачивала вот в эти дома. Значит, вероятнее всего, выбор только один. Она зашла сюда вот. Ладно, здесь нету ничего такого паранормального. Единственное, что меня, конечно, напугало, что она действительно шла каким-то таким довольно быстрым, шустрым шагом. Такая, знаете, бабушка в платке, полусгорбившись. И, ну, не знаю, не часто такое видишь. Нарисована морда какого-то черта. Так, ребят, где же тут залаз? Я буду надеяться, что там, честно, больше никого нету, потому что просто реально тишина. На всякий случай подойду еще раз к окну. Ой, если бы вы знали, как мне туда неохота лезть. Там сейчас короче, сейчас внутри я хрен узнает, но что-то глюкнуло, что-то упало. Бля.
Еще вода. Эта шторка шевелится, жутко от ветра. Ничего не видно. Там жутко, конечно. Сука. Ребят, блядь, в доме кто-то лазит. В доме кто-то, мать его, лазит. Короче, слушай, на заброшке кто-то нахрен есть. Я хрен его знает. Я как только подошел, там одно окно, оно практически разбито, но весь болтается шторка. Но я до этого, когда только подошел, ну какая-то бабка шла. Вот она бабка прошла, когда я только возвращаюсь, слышу, как внутри какой-то стук, то ли грюк. Блин, ну очевидно, я сразу понял, что кто-то есть. Чуть подошел, когда поближе, слышу, блин, отчетливо шаги. Прям 2 раза так, ту-ту-ту, 3 раза. Ребят, очевидно, что это, наверное, скорее всего, какой-то бомж, я не знаю, может быть, наркоман, хрен его знает кто, сатанисты. Хотя сейчас явно не сезон в таких вот заброшках им находиться, потому что на улице холодно. И не знаю, но мне сейчас страшно туда идти. Мы еще в таком месте стали, где, короче, гаражи. Вообще здесь даже людей никто не ходит. Здесь, короче, гаражи, там какой-то магазин. Понятно, что уже не работающий. И там вот дальше это заброшка. Ребята, это реально опасно, реально стрёмно. Я даже не знаю, что сейчас предпринять. Лезть туда, на встречу с этим самым бомжом или с кем бы то ни было еще. Идея так себе. Так, ладно, сейчас попробую переждать. Ну-ка, напряжи, секунду. Ага, есть. Ребят, ну что, придется взять с собой такой перцовый баллончик. Иногда я уберу с собой, иногда нет. Мало ли что, потому что в действительности это очень опасно. Есть, конечно, еще такой вот аргумент, но его я брать, конечно, не буду. Что самое стрёмное, знаете, ни света, ни хрена. И как он затаился. Он несколько шагов прошел, 3 шага, потом просто затаился. И это больше всего я боюсь заброшка. Какого хрена ты там встал, блин, и спрятался внутри? Не знаю, я бы сейчас сам по кому-нибудь заплатил денег, чтобы туда не попадать внутрь. Тихо, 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 тихо. Тишина, ребят. Так, ладно, ну что? Буду пробовать искать залаз внутрь. Вот эти двери закрыты на замок.
Это на замок, это забито вообще наглухо гвоздями. Там был вход со внутренней стороны двора. Попробую зайти там. Кто же там мог лазить, а? Прям очевидно, что были шаги. Здесь вообще заколочено. Ох, ё! Смотрите. Я пересрался до смерти, блин. Ветром периодически шатает штору, она вот так вот уходит, а потом заново заходит. Блин, как это жутко. Ух, ё! Блин, показалось, там какое-то тело лежит. Там все разломано, ребят. Да, кто-то здесь заколотил окно. Неужели кто-то еще следит за этим самым домом? А вот, ребят, я, кажется, нашел залаз. Залаз внутри. А знаете что? Вот здесь вот прям рядом находится дом. А буквально вот там. Примерно такого же... Ёп! Сука! Примерно такого же плана. И в нем горит свет. Запись пошли. Ух, ё, как же здесь жутко. Я так понимаю, что кроме вот этого залаза больше зайти в этот дом никак не получится, да? Охренеть.
будто на стекла кто-то наступил. Кто-то вот-вот недавно здесь еще лежал. Прям так смята простыня, подушка. Нельзя вот так вот смотреть на разбитое зеркало. А дом на самом деле действительно находится в крайне аварийном состоянии. Здесь есть кто-нибудь? Охренеть, ребят, ё-моё. Цветы, искусственные цветы с кладбища. Ё, аж мурашки по коже. Что там за дыра? Короче, ребят, я не знаю, но здесь постоянно эффект, знаете, чего-то присутствия. Из местных здесь окно, и прям из него ведет жилой какой-то дом. И здесь периодически по дороге проходят люди. Сейчас уже достаточно поздно, но только что опять прошел какой-то человек. Периодически вот там вот в окне. Кажется, как будто кто-то сюда палит. Я залез с одной стороны, и сейчас, чтобы попасть в ту половину дома, приходится опять вылезать на улицу и вламывать там окно. И проникать внутрь. По-другому никак не получится, потому что здесь просто-напросто. Значит, ребята, смотрите, буквально перед выездом на эту заброшку я закачал одно приложение, которое мне скинул подписчик в Инстаграме. Вот так вот оно выглядит, собственно. Не знаю, насколько, конечно, это правда, но он сказал реально. Я, конечно, не верю, это полный бред и сказки, но тем не менее, для полноты эксперимента давайте все-таки попробуем. Так он как-то работает, да? Ну, знаете, прям это, судя по такому радару, действительно как будто ищет каких-то призраков. Тихо, что это за херня? Пока что уже ничего не находит.
Бля. Бля, пересрался нахер. Бля. Долбаная, блин, игрушка, блин. Бля, сука, реально жутко, блин, я реально в это поверил, как будто он показал какого-то призрака. Ребят, на самом деле это просто обычная такая приложуха, ну, для детей. Она показывает через камеру имитацию, как будто есть какое-то привидение. Вот это вот какая-то дверь странно заровная, причем. Ребятушки, по старой доброй традиции взял вот это зеркало. Ну, как говорится, если посмотреть в зеркало за собой, то можно увидеть чертей. Ой, сука, там эти тени так играют. Жутко. Кто здесь? Собаки. Ребят, сейчас выключил все камеры, вообще выключил весь свет, абсолютно весь. И сейчас просто попробую посидеть в полной темноте. Мне кажется, это задолбанного ветра я себя накрутил, что около дома прям кто-то стоит вот так вот вдоль окна и постоянно наблюдает за мной, ребят. Так, ну что, друзья, в общем, вы немного пишите в комментариях о том, что провести такой специфический ритуал с так называемым вызовом дьявола. Для этого, как вы писали, понадобится просто соль, и банально из соли делается круг, зажигается несколько свечей и, собственно, производится сам ритуал. Один вот здесь вот сделать. Так, вообще все, в принципе, готово. Надо сделать такой круг из соли, 4 свечи, ну и, собственно, сам эксперимент. Сейчас необходимо высказать свое неверие якобы к сущности, к секте, к тому, кому они поклонялись. А в данном контексте это сам сатана. Обитатели этого дома, я не верю в дьявола, которому вы поклонялись. Обитатели этого дома, я не верю в дьявола, которому вы поклонялись.
Ребят, короче, сейчас. Блядь, у меня просто дикое, лютое чувство, что сзади, блядь, кто-то запустит мне в спину. Блядь, может, я себя так накрутил? Кто здесь? Ёб мать, что это за день нахрен? А, это, наверное, от бумаги были. Снаружи забиты гвоздями, вот такими соткой, наверное, если не больше, в 3 местах. Этот эпизод не записала камера, но я услышал странный шорох с улицы. Ёбаный замки замкнули что-то. Прям видно окно с соседнего дома, ребята. Сейчас кто-то прошел около дома, блядь, мне чуть сердце не разорвалось. Кто-то пошел около дома, и он обошел, кажется, дом. И, короче, сейчас где-то находится с той стороны, где я залез. Что-то хрустнуло. То ли ветка, то ли стекло. Бля.
Слышишь, ты там не видишь ничего, никто не подходил около дома? Да я шепотом разговариваю, короче, здесь кто-то походу прошел, сейчас прям я отчетливо видел на камеру, кто-то прошел лицевой стороны дома, обошел и нахрен сейчас, по-моему, трется там, где я залез. Может, бомж какой-нибудь? Ребят, короче, она видела, походу, да, действительно, шел какой-то, лазил какой-то мужик странный, может быть, это, походу, бомж, но факт в том, она говорила, она видела его где-то минут 30-40 назад. Он проходил, а затем куда-то пропал. Ребят, как жутко завывает ветер. %100 сейчас, если будет он там стоять, а у меня с собой, конечно же, есть на такой случай. Понятное дело, что баллончик, но я, знаете, думаю, что в некоторых ситуациях он вообще нахрен бесполезен. Просто-напросто бесполезен, бля. Что вроде бы никого. Вроде бы никого. Кто-то внутрь. Дом реально жуткий, страшный. И в самый последний момент действительно я просто выбежал оттуда, потому что внутри, по-моему, 90% кто-то лазил. Может быть, это какой-то бомж, я не знаю, но тем не менее это было очень жутко. Друзья мои, ну а что, на этом моменте я заканчиваю этот выпуск. Ну а что, если вам понравилось немного это видео, то я думаю, что оно достойно от вас лайка. Всем пока, до новых встреч, ждите новых выпусков моего канала. Увидимся позже.